Первое дело стрессоустойчивость, то есть в нашей деле, ну как в нашем, в их деле. То есть это то есть всегда вежливость, потому что люди разные, разного темперамента, то есть все любят качать права. То есть надо всегда спокойно относиться к этому, надо до последнего, как бы если не вступать в конфликт, потому что ну, на самом деле это очень, ну, очень важно. То есть устойчивость и какая-то ну, моральная поведение такое, но ну, более достойное. А все остальное как это... Основными чертами, ну это, я думаю, честность, отзывчивость, доброта, ласковость, ну и лояльно относиться тоже к людям. Лояльность, да? А э, какими должны быть? Да такими, какими они есть, все мы люди. В э, общественных местах э, всегда есть сотрудник милиции, вот это я, я замечаю. Или патруль какой-то. Ну, напевно, вы наиперше. Порядный.